я тебя фоткаю, кстати. Ну вот мы пересаживаемся на другой самолет, который летит до Сан-Франциско. Возле бизнес-класса. Этот самолет поприличнее будет. Тоже Alaska Airlines. Какой у нас билет? 25 и 5. Короче, в самом конце мы сидим с тобой. О, кто у нас? Сосед. Здрасте. Держи камеру. Можешь ты все записываешь? Если нормально смотреть. Такой вид из самолета. Какой прикольный был, они отлично. Смотри, у них эта рожица подсвечивается. Которая на хвосту. А почему? Какой-то Че Гевара. Почему Николай II? А, да? Ну, посмотри. А, интернета нет у тебя, да? Нет. Что мы купили что-то поесть? Положи там подсесть. Ну там жалко, там же компьютер. Туалет еще закрыт. Да, похоже, давай сейчас слетим попробуешь. Ой, хорошо, сходи. Конечно. Хай. Хотел сказать по поводу цен в аэропортах. Конечно, цены просто ужасно дорогие, потому что мы купили салат какой-то там с курицей, сэндвичи и суп пробка чеддер. Заплатили за это $24. Это очень дорого. Ну, кушать хочется. Деваться некуда, в самолетах еще дороже. В самолетах тут, еще раз повторяю, не кормят. Во внутренних перелетах кормят. Ну, кормят, если вы заплатите, конечно. Ну, тут, конечно, тоже цены. Поэтому те, кто будет путешествовать в Америке, знаете, что вам лучше покупать еду перед тем, как сесть в самолет. Время полета у нас будет 2 часа. И в Сан-Франциско мы будем 20:55. Почти 9 часов вечера. Простите. Батарейка еще не садится. Точнее, еще не села. Поэтому пока вот снимаю. Хотя, в принципе, у меня есть с собой ноутбук. Но вот я не уверен, где я положил зарядку от телефона. Сюда аппарат. По-моему, я закинул его в багаж. Точно не помню. Попросил помыть руки, а ему дали влажные салфетки. А нет, открыли ему туалет. Ну, захотелось просто потом излетели, поэтому, мне кажется, в принципе, ходить нельзя, пока мы на земле.
хотят в Сан-Франциско, все хотят в Калифорнию. Сегодня я смотрел погоду в Сан-Франциско, там плюс 17, плюс, ну, около 20. В Лос-Анджелесе еще теплее. Поэтому welcome to California, welcome to San Francisco. Чё? Дрянь, Не дал? сел. Он не дал тебе помыть руки или дал? Да, он, Да? по-моему, до конца, по-моему. Я смотрю, ты спрашиваешь, можно я помою руки, ты салфетки вытащил. Я так ржал.